Так, не сильно. Ну, щоб така градусів 3. А також нам потрібно 200 рубес. Додаємо теж сюди. Так. І чайна ложечка солі, ну так, без верху. ну Десь. Отак. От Чайно ложка солі потрібна. Десь сюди додаємо. Так. І ще що. Це зараз іде процес переготування опара вона називається. Це ще подріжжя активувалося. Додаємо сюди. Я все, <реклама> все кто верчат, и забронировано. <реклама> Всех, <кто, реклама> все, кто не и сидят. <реклама> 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 не спасибо. Все остальные в верочках сидят в передронах и ваши. Да. Это вроде. Давай оставляй угу. да, и сходи куда-нибудь. Пополь. Попали. По Попали. Я хочу, я... У меня, например, вообще э, не видно контента, ну, по большей части от русский. Я везде накладывал, и там какие-то каналы побанили, видео побанили. Ну, я специально про клавиши там. Либо подавал заявки, либо еще что-то, мне потом ответы приходили. И я такой. А, я помню. Ну и ты их видеть не будешь. Если будешь нажимать там неинтересно жаловаться или еще что-то. Не, ну это я Да. Все Поэтому разумеет. может он и возвращался, просто ты не бачил. Там куча всяких блогеров существовало. Просто у них очень маленький этот срок годности. Там, если в них влаживаться, то только не очень надолго. Потому что мало кто там вообще выстреливает был какой-то Шимура, помнишь какой-то? Я не особо смотрел. А, так, так, так. Но глядь, теперь глядь, он. Глядь. Я орал с того, что он постоянно говорил, что ему надо на завод скоро идти, потому что YouTube не приносит. Не, ну, он был крутым, у него была харизма. Але это ну, далеко на, на, на одній харизме ты. Ти... Ну да, на одной харизме. Далеко на харизме ты уже не выйдешь. Это уже не тот Тогда... не час. Нет, именно сейчас. А скровый... знаешь, как... я знаю, какой сейчас сейчас вот именно сериалы, может, эпоху как бы объясняют. Сейчас все сериалы, они слово какое-то, но мне сразу пришло в голову, и я через призму всего начал смотреть на сериалы. Сейчас у меня сериал вообще играет там 2000 года выпуска кстати это я на паузу поставил перед тем как очки а... блять как вот как это называется этот вид сейчас теперь тут по-разному это все выглядит поэтому надо открыть Я не знаю, когда все преувеличено и когда все вещизации, а? Гиперболизация. Там другое слово, я не помню. И я когда новый один сериал увидел, а потом просто начал смотреть остальные их заставки. Я понял, что это чисто сейчас все делается вот в этом стиле. Стив Джобс, работать надо не 12 часов в сутки, а воровать. <связанная> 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 Если не закрыли то сериал, может, иметь до слова сразу не Просто если, как всё кажется про ютуберов, то раньше получается, то было достаточно просто хорошей аппаратуры и более-менее подставленной речи. То есть вообще, на этом, бы, например, так... выехал Купленов той же. Есть... Если бы сейчас Купленов там намагался бы что-то снимать, то... Так подожди, Все... а что он вообще выехал? из приколов, okay, no. типа, папича, но ну, только для определенной аудитории другой, нет? Так, так, Я не але. Знаю. Але, але. Было богато таких приколистов.

В тот момент у больш большинства людей этого не было. И Ладно, может не и совсем. Иками бехали тогда. Чё они, Нет. Ну, многие, слушай, многие мы говорили с блогером типа, вот типа вложите деньги в аппаратуру и, и у вас взлетит. Нет, не взлетит. Там взлетало так, как YouTube пришит. А YouTube мог решить вообще случайным образом. Многие вообще становились суперуспешными ну, супер успешными просто случайно, потому что их YouTube, как бы сказать, я раньше над этим работал, SEO это называется, SEO оптимизация. Их каналы были просто оптимизированы и релевантны к запросам и к рекомендациям, вот Они стали абсолютно случайно. Куплинов, ну, ты же понимаешь, что такие люди, как Папич, там Куплинов, или я так вот э, как их как не так смотрю, так. ну, кроме Папича, да. он великий, реально. Это, ну, больше я перестал смотреть, когда он уехал из Украины, он все-таки сказал, что он никуда не поедет. Все-таки он, ну, не соблюдается, не следит за базаром, поэтому да. этот э, человек, который говорит, что он самый этот, э, как, рациональный или топ-10 тысяч мира, ну не так важно этот. Куплинов, там блинов, и такая это же сбоище каких-то имбецилов можно сказать. Если бы не YouTube, то это завод. Спар. Ну, папичьи бы маньяком стало. Я тема. его забросы. Я купленного забросил. Да нет, ну я тебе... вообще. Я Цей. тебе в целом кажу. А. Ну ты ж так. Не, видел? Я заразумев. Уделил минуту, идиот. Я заразился, идиот. Не, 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 я добился а проходит не от Детройта. Подожди. Покупать под Не, я не за деньги, я закупаю новое. Да, мне он просто не нравится. Я не понимаю приколы Блин. Ну я написала до 50 а ну я по крайней мере написала а у меня было не одна тема а ну как бы два варианта я расписала аж два хотя там просили одну а я ей расписала уже лезет я не знаю я слышал да, голос Okay. Писала одну тему і потім диплом. я додавала другу. То вони їх прийняли оби, обидва. Це не то що як дві теми ж та сама тема, Просто там трошки я описала... Да, трошки інакше. І во їм сподобалося шатон, шатон, ізично. Ну, то... ну <nettïspr> а на чотири <4 rodeo> ну, написати на А 4 розпочати то, что ти написав, і це <analytics> Вообще-то больше я сдавала. Ну я тебе в виду, там я одна, а иные были иначе. C'est <laughs> ça. Я тобі чесно скажу, що коли ти щось пиш, пишеш або описуєш, тобі треба спочатку знати інформацію. Якщо ти якусь інформацію не розумієш, тобі потрібно її знайти, зрозуміти, прочитати про неї, дізнатись про неї краще і потім уже про неї писати. А я їх до тиха не розуміла. Я просто-напросто ну, поші все не розумію. Я так от шукаю інформацію більше. И даже книги брала для того, чтобы просто их разуметь. А Я как-то пробовала. Сложная... Переменой. Так, і ставимо тісто в холодильник. Ось у нас три таких шматочки. Зараз ми відправляємо в холодильник мінімум на годину. Можна 2-3 години. Щоб тісто встигло сферментуватися, тоді ж е, випічки буде. Так, ну що, минуло більш ніж півтори години. Наше тісто знову підійшло досить добре. Після того як постояло холодильник. Зараз ми сформуємо власне піці. Три штуки. Кожимо відчинку. Духовуючи саме. Разигрейте ее до 200 градусов, важно. Сейчас сформируем тесто. Формально круг, как там же, как кого получится. Иди на мирно Так, до речи, на размер противня для опыта. Саме час викладувати на противень. Беремо противень. Змащуємо оливкою олією. Ну, саме там, де півця буде.